В предместьях города осень разразилась дождями, которые нарушили привычный порядок вещей. Река, простирающаяся вдоль живописных пейзажей, разлилась, и ее бурлящие течения унесли с собой не только завывающий ветер, но и странное напряжение в воздухе, создавая угрожающую атмосферу. Когда Светлана вышла с работы, ее мысли были заняты рутинными заботами, спокойными и предсказуемыми. Но вдруг она услышала странный звук. Хрипение явно принадлежало собаке, которая пронзила тишину, и ее сердце забилось быстрее от неожиданного волнения. Она немедленно насторожилась и, прислушиваясь к обстоятельствам, поняла, что звук звучал весьма тревожно. Это был крик о помощи. Внутри нее словно раздался колокол тревоги, усиливая беспокойство. Душа ее стала трепетать с каждым звуком, и, не раздумывая о возможных последствиях, она бросилась к реке. Страх о том, что может быть слишком поздно, подстегивал ее стремительную реакцию, и она все быстрее мчалась к бурлящим водам. Когда Светлана подошла ближе, картина, открывшаяся ее глазам, привела в ужас. В ледяной воде сражалась за жизнь овчарка. Мешок свисал у нее на шее, удерживая ее как оковы страха и безысходности. Светлана, не желая терять ни секунды, немедленно скакнула в холодный поток, где вода обжигала ее тело, но она не собиралась сдаваться без борьбы. Невзирая на собственные страхи, холод и неудачи, упорно плыла к собачьему хрипу, с каждой секундой приближаясь к несчастному животному, но все равно понимая, что мощное течение может оказаться сильнее ее усилий. Находясь в моменте без времени, где река превращалась в сложное полотно, ей в голове пронеслось множество мыслей. «Держись, я иду к тебе!» — закричала Светлана, отчаянно пытаясь вдохнуть свежего воздуха между подступающими волнами. Наконец она достигла Греты, и ее сердце наполнилось надеждой, когда она вцепилась в овчарку за шиворот, стремительно поднимая ее на поверхность. Дыхание самой Светланы стало прерывистым, но она знала, что должна вытащить эту несчастную собаку, зная, что ее жизнь зависит от этого действия. Со всех сил она вырывала ее из ледяных хваток реки, и, наконец, Грета оказалась на берегу, худощавая, дрожащая, но живая. На мгновение Светлана почувствовала, как мир вокруг растворился, оставив лишь это маленькое чудо, и она знала, что больше никогда не отпустит ее. С неистощимой заботой и нежностью она посмотрела на свою новую подругу. «Теперь ты не одна, Грета. Я рядом», — тихо сказала она, словно усмиряя страх в своем сердце, который истощал ее. С каждым словом Светлана чувствовала, как надежда прорастала в ее душе, как чувство, которое было у нее до этого, потерянное, но вновь обретенное. Когда они прибыли в ветеринарную клинику, Светлана все еще чувствовала дрожь, охватывавшую ее тело. Ветеринар Сергей, ожидая их, быстро приступил к осмотру. Он, взглянув на нее, ощупал Грету, произнес диагностические слова о ее истощении и переохлаждении, и когда Светлана услышала о потере вещественных и эмоциональных ресурсов Греты, ее солнечные лучи надежды потускнели. Светлана не могла взять в толк, как кто-то мог так жестоко поступить с этой красивой собакой, и ее сердце разрывалось от горя, негодования и стремления отомстить. Стены клиники вдруг стали тесными и невыносимыми, в то время как Сергей, принимая ее испуганный взгляд, мягко заверил, что все будет хорошо, что они сделают все возможное для спасения Греты, и это добавило ей сил. Это был момент, когда Светлана должна была решать, что делать дальше. Идти на риск
или довериться профессионалам, которые старались изо всех сил. Каждый день, проводя время в клинике, Светлана наблюдала за тем, как Грета начинает восстанавливаться, и в ее душе расцветали надежды. Овчарка становилась символом не только возвращения к жизни, но и символом самопожертвования. И те мелочи, которые раньше казались ей необъятными, постепенно стали частью их общего пути. Ее спокойные моменты полностью отражали внутреннюю борьбу Светланы. Она понимала, что ей необходимо узнать о прошлом Греты, чтобы решить, как помочь ей лучшим образом. Каждый раз, когда она входила в клинику, ее увлекали воспоминания о ее прошлом. О коте Мурзике, который ушел мимо в ненадлежащие руки и с которым, казалось, у нее остались неразрешенные дела. Она ощущала свою долг перед Гретой и, не оставляя надежды на то, что ее старания не будут безрезультатными, уверенно строила планы о том, как она может быть полезной своему новому другу. Не только ради Греты, но и ради себя. Прошло несколько дней, и свет в ее душе заставил Светлану задуматься о том, как разобраться в зловещем прошлом Греты. Одновременно с ее выздоровлением она начала осуществлять расследование. В одну из очередных встреч с Сергеем она вышла с идеей выяснить все, что произошло до ее появления в клинике. Она вытащила старую веревку с мятым узлом и кусок ткани с буквой «М», который она нашла рядом с овчаркой, и это открытие произвело на нее сильное впечатление. Их найденный вид подтвердил худшие опасения о том, что за спасением Греты могут скрываться недобрые дела, которые она совершенно не могла предугадать. Светлана все чаще осознавала, как важно не сдаваться, а собирать информацию, чтобы вернуть Грете светлое будущее, и это стало ее новой целью. Не только ради нее, но и ради всех пользователей, которые тоже могли стать жертвами. Она обратилась за помощью к Николаю из местной администрации, который согласился проверить записи о пропавших животных. Когда он вернулся через несколько дней с тревожной новостью, что Грету забрала пара, но она не оставила ни адреса, ни телефонного номера, Светлана ощутила прилив решимости и желания действовать. Она понимала, что просто так не оставит это дело, и ее сердце забилось быстрее. Теперь у нее был реальный ориентир, шанс вернуть Грету на ее законное место в жизни. Эта новость стала катализатором ее действий, определив, что весь следующий день она будет занята не только заботами о Грете, но и поиском пары, которая оказалась на ее пути. Каждый день Светлана была вместе с Гретой, наблюдая за ее прогрессом и понимая, насколько крепка их связь. В тот момент, когда Грета начала встать на лапы, Светлана понимала, она сама этими простыми действиями возвращается к жизни. В ее человеколюбивом сердце расцветало новое стремление к борьбе с несправедливостью. Проблемы с ее собственным прошлым никогда не оставляли ее, но сейчас они стали частью кармического откровения, важной для ее жизни. Она знала, что не может останавливаться, чтобы помочь Грете, а значит, должна разбивать все стенки, мешающие их будущему. Каждый миг ожидания, каждое несмелое движение к уверенности, которую показывала собака, делали ее сильнее. Поднимая глаза к небу с мыслью о том, что было бы хорошо вернуться к той паре, которая забрала Грету, Светлана обратилась к участковому Михаилу с просьбой о помощи. Он стал неожиданным источником информации и поддержки в ее деле, и его готовность помочь внушала Светлане уверенность в том, что ее действия не останутся без результата. Михаил предупреждал ее о рисках, которые могут ожидать в процессе, но она была решительна и готова взять на себя ответственность, даже если ее ждет риск. В ее сердце разгоралось пламя решимости, и теперь это было больше, чем просто желание, это был ее долг, который она готова была выполнить. В очередной раз Светлана взяла за поводок Грету, и они начали путешествие к справедливости, полные ожидания перемен. Пряжа жизни заворачивалась в ее руках.
полная эмжи и ожиданий, когда Михаил находил склады, где жила пара. Эта новая информация воодушевляла Светлану, давала уверенность в действии. Она готовилась к тому, чтобы встать на свое место и с мужеством ответить на все вопросы, которые ее мучили. Каждый шаг приближал их к ответу, и Светлана чувствовала, как их действия становятся не только частью поиска справедливости, но и открытием себя как личности. Грета становилась все более уверенной, а ее преданное сердце оживляло каждого в округе, придавая Светлане силы для движения вперед. Вскоре Михаил сообщил, что нашел пару, и у Светланы замирало сердце. Наступил момент правды. Все в мире изменилось, и сейчас она находилась на перекрестке, где могло произойти все, и была к этому готова. Она приняла решение встретиться с ними лицом к лицу, понимая, что только так сможет стать голосом для Греты и для всех тех, кто не имеет возможности говорить. Грета стала ее зеркалом, и в этом отражении Светлана видела себя, свою битву, свои страхи и все свои переживания. Это было больше, чем просто обретение новой подруги. Это был путь к исцелению. Когда Светлана и Михаил встретили Игоря и Марину, правды уже больше не было. Все было в открытом доступе. Светлана могла наблюдать за тем, сколько боли может нанести жестокое обращение. Она излила свои переживания, задавая вопросы о том, как они могли причинить страдания невинному существу. Под натиском аргументов, которые она приводила, Марина массированно призналась в своей роли в этом ужасном преступлении. Игорь, молчаливый, лишь покачал головой, не способный сдержать горечь и гнев. Это был момент развязки, но именно в этот непростой миг их разговор стал становиться ключом к надежде на восстановление. Каждый шаг Светланы перемещал ее ближе к освобождению, и это было не просто освобождение Греты, но освобождение от ее страха. Когда правда вскрылась, ветеринар Сергей заверил Светлану, что Грета вскоре сможет переехать к ней, и это было ее радостным моментом, о котором она мечтала. Долгожданный миг свершился, и Светлана вновь поняла, что Грета Мема – это не просто собака, но ее надежда на новое сознание и возможность начать жизнь заново. Грета стала частью ее жизни, и уход за ней приносил Светлане радость. Ушли страхи о будущем, и появилась жажда к счастью, которая искренне вновь распускалась в их жизни. Когда Светлана забрала Грету домой, у ее перешедшей к новой жизни подруги было все возможное для того, чтобы счастливо вдохнуть свежий воздух нового мира. Светлана улыбалась, глядя на своего друга и зная, что впереди их ждет множество удивительных моментов. Грета медленно, но верно начала обживаться в условиях новой семьи, наполняя дом теплом и уютом. Каждый день приносил ей радость, когда они вместе исследовали мир вне стен квартиры. Желаемая справедливость накрыла их, и оказалось, что через все трудности они достигли новой точки в своих жизнях, где все было возможно. Грета прогрессировала, и с каждым днем ее шрамы напоминали о том, какие страдания она пережила. Светлана, внимательно следя за ее восстановлением, наконец почувствовала, как все ее предыдущие переживания обретают смысл. Грета, справляясь со своими страхами, становилась все более уверенной, а ее преданное сердце оживляло каждого в округе. В ее жизни была важная фраза, которая олицетворяла их путь. «Светлая жизнь – это результат хороших дел». Каждый момент вокруг, проводимый вместе, создавал уют и крепил их отношения. Тем временем Михаил распространил вести о деле, и он сообщил, что Игорю был присужден тюремный срок, а Марине – условное наказание. Светлана в этот момент ощутила прилив облегчения и уверенности, когда справедливость охватила ее мир. Она знала, что это не просто решение, а значимое мгновение вокруг Марирео, которое изменит все. Каждое слово, сказанное в их защиту, становилось
частью новой главы, и она думала о том, как важна была эта борьба. Соседи начали показывать знаки поддержки, приносили еду и одеяло для приюта, где жила Грета. Один из них, активная и благородная Оксана, организовала сбор средств, названный «Для Греты». Светлана, ведя Грету в приют, где волонтеры красили заборы и занимались другими делами, чувствовала гордость за свою собаку и за то, что та, доверяя ей, смело шла по пути выздоровления. Грета стала символом преодоления сложных ситуаций. Вскоре сестра Светланы, Надя, решила навестить сестру и осталась на неделю. Они проводили много времени вместе, играя с Гретой и наполняя дом теплом. Это было время, когда светило солнце, и на горизонте только теплеет течение событий, которые меняли их жизни. Светлана сначала могла представить, как она будет отдыхать с своим другом, но теперь становилось очевидным, что это было больше, чем просто дружба. Это было крепкое братство, построенное на любви и знании. Весной, когда тепло вновь коснулось всей земли, Светлана вызвала Грету к реке, где они встретились в первый раз лета. Вода была чистой и отражала солнечные лучи, а берег, покрывшийся зеленью, становился чудо-местом. Грета носилась по зеленой траве, а Светлана понимала, что ее душа наполнилась настоящей надеждой. В этот момент она осознала, что Грета подарила ей семью, любовь и веру в добро, которые она не видела долгое время. Эти мгновения боялись исчезнуть из ее жизни, но с Гретой все становилось возможным и воплощалось в привычный путь. Каждый шаг с Гретой был полон открытий, и Светлана уже не хотела возвращаться к прошлому, ведь впереди их ждали только светлые перспективы. Возвращаясь по тропинкам жизни, они начали понимать, как важны маленькие радости и как легко ими можно вдохновить друг друга. Теперь, когда Светлана искала свое предназначение, Грета вновь помогла ей дойти до своего дома и открыла новые горизонты, полные любви и ожидания, прямо перед ними. Каждое мгновение, каждое убеждение в том, что добро все равно победит, становились основой их новой жизни.